Так, получили еще одну посылку. Так, в посылке у нас флир. Ну, давайте посмотрим, что там флир такой. Так, открываем. Ага. Посылки нам пришло. Это вот такое дело. Такое дело. В общем, пришел обжимник и то, что обжимать, клеммники. Вставляем. Ну и еще можно как-то наконечники. Так, в общем, вот такая штука вот универсальная. Оп. И здесь вот они подписаны. Блин, вообще здорово. Все, в общем, если есть какие-то вопросы, задавайте в комментариях. Ссылка будет на все на это дело в описании. Все, всем пока.